Із запуском першої черги дороги у грудні минулого року за межі центральної частини Дніпропетровська було виведено 7,5 тисяч одиниць транспорту щоденного транзитного потоку цього року. Після відкриття другої черги стоїть завдання через південне міст вивести транзитний потік з правого берега міста, сказав Олександр Вілкол. провели совещание по реализации двух важнейших инфраструктурных проектов в городе Днепропетровске. Первый – это съезды с Кайдакского моста, эстакада от Кайдакского моста до выезда на город Киев. Там уже сделано 10 опор из 22, которые планируется сделать всего. Работы выполнены около 30%, те, которые запланированы на этот год, все идет по графику. Итого, в итоге этого года мы должны полностью закончить все опоры под эстакаду, полностью сделать перенос всех сетей и полностью подготовить земельное полотно. Также закончить проектирование того участка, там где проект меняется. У нас меняется проект э, въезда, то есть мы вырезаться будем не в проспект Петровского, а будем делать кленовый лист э, под э, железнодорожным э, мостом, для того, чтобы шла прямая, прямой выезд уже на э, Киевскую трассу. Там проектные работы уже завершены, находятся документы в экспертизы в этом году тоже начнем перенос коммуникации. То есть все по плану. По графику организации работы этот объект должен быть сдан в эксплуатацию в 2014 году. Это большой объект, эстакада высотой 5,5 метров. Значит, второе, это вторая очередь объездной дороги. В прошлом году, построив первые 18 километров, мы вывели более 7 тысяч транзитного потока. Значит, в этом году наша задача подойти к Южному мосту и убрать транзитный поток, полностью скинуть с правого берега. Тоже серьезный объект. Три Пути провода, три гофротуннеля, две двухуровневых развязки, четыре магистральные газопровода, которые обеспечивают газом всю запорожскую область, линии электропередач. Вопросов много. Проект состоит из более десятка различных мелких проектов. Где-то переносы крупнейшие, где-то прокладка дороги. Все подрядные организации приступили и начали раскручиваться вопрос. Проект непростой. Ну, надо решить и состыковать сотни вопросов, но ну, мы сейчас этим занимаемся. Губернатор підкреслив, що під час свого робочого візиту на Дніпропетровщину 21 червня 2012 року прем'єр-міністр України Микола Азаров поставив завдання перед Державним агентством автомобільних доріг України завершити будівництво другої черги окружної, включно з дорожнім покриттям Південного мосту Дніпропетровська у вересні 2012 року. Тож Олександр Вілкул поставив жорстку вимогу до виконавців робіт, чітко додержуватися щоденного у графіку робіт.